Здравствуйте, вы смотрите новости на Набережные Челны. В студии Эльмира Гайнудинова. Начинаем новую неделю с краткого обзора основных тем. Спустя полвека ожидания в доме 2705 делают капитальный ремонт. Необходим он был или нет? Свое мнение челнинцы высказали Яне Вальдю. Русская татарско-паназиатская кухня в Челнах прошел гастрофест, чем угощали челнинцев и гостей города. Это узнала Эльмира Гайнудинова. Лето, солнце, жара, дома сидеть совсем не хочется, и каждый пытается интересно провести свое время. Одно из самых популярных видов развлечения летом – это катание на саббордах. О том, как безопасно на них плавать, в материале Руслана Бакирова. Спонсор нашего выпуска – магазин «Много Ванн». Широкий выбор плитки, акриловых ванн, душевых уголков, мебели, смесителей унитазов. Дорогая, я нашел магазин «Много Ванн». Какие здесь ванны, какая плитка, красота и цены приятные. Много Ванн. В Сююмбике 21. Остановка 41-й комплекс. До конца месяца скидки на ванны до 40%. Спустя полвека ожидания в доме 2705 делают капитальный ремонт. Работы начались еще весной, и строители уже вышли на финишную прямую. В этом году под программу обновлений попали 108 многоквартирных домов. О том, что ожидает жильцов и какие изменения произойдут, расскажет моя коллега Яна Вальдю. Жители дома 2705 капитального ремонта ждали с нетерпением. По их словам, зимой в квартирах было холодно. Жильцы рассчитывают, что все это останется в прошлом, ведь строители делают утепление фасада. Швы заделали, отштукатурили стены, сделали красивый орнамент. Прям душа радуется. И тепло, и красиво, и замечательно. Глаз радует. Так что очень приятно проведенный ремонт, очень хорошо и качественно. Помимо утепления, фасад дома ждали внешние изменения. Так стены покрасили. Если до капитального ремонта дом выглядел обветшалым, то сейчас разница колоссальная. Радуются жители. Конечно, рады. Ну, во-первых, утепляют там где-то что-то, ну и вид, чтобы был. Хотелось бы, ну тоже же сколько им, 50 лет доходит, да, мам? Должны преобразить красиво, тем более за ремонт мы платим уже сколько лет. Но есть и те, кто остался недоволен капитальным ремонтом. Они переживают, что в квартирах будет холодно. Ну, посмотрите, прошлись вот по краям, все вот эти дырки, все щели, все остались. Как можно подумать, что тут ремонт, что? А с той стороны вон красиво сделали они полностью. За ответом на вопросы жителей мы обратились в управляющую компанию «Челныстройремонт», в чьей ведомости находится дом 2705. По состоянию на сегодняшний день на жилом доме 2705 производятся работы по ремонту инженерной системы теплоснабжения, горячего водоснабжения, канализации, выше и ниже отметки нуля получается в квартире и в подвале здания. Общий процент выполнения на сегодняшний день по капитальному ремонту 89%. Ремонт сантехники практически завершен. На обновление фасада остались незначительные работы, добавили коммунальщики. Яна Вальдю, Тимур Сафронов. Новости Набережные Челны. Если вы стали свидетелями какого-либо происшествия или у вас есть проблемы, которые вы хотели бы поделиться, звоните нам по номеру 8 939 311 31 31. Оставьте свои сообщения в любое время суток. Также вы можете присылать свои фотографии и видео на наш номер. Корреспонденты обязательно просмотрят и прослушают ваши сообщения. И, может быть, именно по вашей истории снимут следующий репортаж. Ваши сообщения мы принимаем круглосуточно. А сейчас перейдем к печальным известиям. В Челнах насмерть сбили велосипедиста. Несчастный случай произошел накануне, 21 июля, на проспекте Чулман, напротив дома 110. 46-летний водитель автомобиля «Фиат Дукато» двигался со стороны Автозаводского на улицу Татарстан. Мужчина совершил наезд на 14-летнюю девушку. По предварительным данным, она пересекала проезжую часть по нерегулируемому пешеходному переходу, не спешившись с велосипеда. В результате дорожно-транспортного происшествия ребенок от полученных травм скончалась в БСМП. Окончательная степень виновности участников происшествия будет определена после проведения следственных мероприятий. Госавтоинспекция напоминает, детям и взрослым при пересечении проезжей части по пешеходному переходу на велосипеде, средствах индивидуальной мобильности и самокатах обязательно должны спешиваться. Напомню, на прошедшей комиссии по безопасности дорожного движения начальник управления госавтоинспекции озвучил данную проблему. Так, Ради Кадиков обратил внимание на то, что дети пересекают проезжую часть, не спешившись с велосипедов. Это является основной причиной ДТП с участием ребят. Только за 6 месяцев 2024 года произошло 8 аварий с детьми и велосипедистами в возрасте до 16 лет.
Челнинец Андрей Устюжанин создает деревянные головоломки. Его авторские схемы пользуются популярностью у мастеров из Японии, Америки, Китая, Голландии и других стран. Изготавливать кубики начал еще 10 лет назад. Почему выбрал такое необычное хобби? Об этом и не только он рассказал нашей съемочной группе. Был в Москве 3 года назад первый московский международный фестиваль изобретателей головоломок. Вот эта моя головоломка заняла 2-е место почетное. Делится своим успехом Андрей Устюжанин. Мужчина 10 лет увлекается созданием головоломок. А начиналось все с повторов чужих работ. Но он допустил ошибку. Так и появилась его первая схема. Дальше стало интересно попробовать сделать что-то посложнее, рассказывает мастер. Сейчас в его коллекции более 700 уникальных моделей. Одна из любимых была создана специально в подарок ко дню рождения внучки. Самая, наверное, моя любимая вещь – это головоломный набор кукольной мебели. 18 или 19 предметов, все в одном модуле, в масштабе сделаны. Коробочка очень плотно, почти без пустот. И в ней 19 предметов. Кровать, диван, там. И вот они все головоломным образом друг к дружку собираются. Челнинец записывает эти идеи в блокнот, который воплощает в произведение искусства. В его мастерской всегда можно найти множество коробок со склеенными брусками. Вскоре они превратятся в новые головоломки. Это самый многоходовый кубик 3х3 в мире. И авторство его принадлежит Андрею Устюжанину. Он разбирается за 4 хода. Свои многоходовые головоломки Андрей Устюжанин делает из бука, дуба, ясеня и других видов деревьев. В его маленькой мастерской есть все инструменты для создания новых работ. Вот у меня стусла для небольших вещей, когда немного мне надо сделать. Вот я закрепляю стусла и вперед. После каждой такой работы остаются ненужные деревянные бруски. Их челнинец отдает на реализацию фантазий внукам. Так в его мастерской появились уникальные рукодельные арт-объекты, которые всегда висят на стене и радуют глаз. Яна Вальдю, Тимур Сафронов. Новости Набережной Челны. А сейчас впереди короткая реклама. Не переключайтесь. Получите доход до 21% годовых По личным сбережениям в КП «Господдержка». Спешите воспользоваться выгодными условиями. Набережные Челны, улица Академика Рубаненко, дом 6. Телефон 99 96 42. Вы смотрите новости, и мы продолжаем. Выстроить свой маршрут и открыть для себя новые локации. В Челнах набирают популярность прогулки на воде. На саббордах горожане и гости Автограда встречают восходы и провожают закаты. Решаются и на эко-сплавы. Наша редакция также опробовала новомодное развлечение. О безопасности катания на сапах в нашем следующем материале. Сабборд – это доска, на которой плавают в основном стоя, а управляет ей с помощью длинного регулирующего весла. Саббординг – доступный вид спорта, освоить который может и профессиональный спортсмен, и новичок. По сути, это серфинг с веслом, и не только на волнах, но и на любой водной поверхности. Но несмотря на, казалось бы, простоту в управлении, здесь тоже есть свои тонкости, о которых надо знать. Честно говоря, встав первый раз на сабборд, могу сказать, что это достаточно страшно. Но страх надо перебороть, и поэтому надо встать. Главное в этом деле не спешить. Иначе он сразу же перевернется. Честно говоря, шатает сильно, но я думаю, пару минут практики, и я справлюсь. Главное не кататься на саббордах в одиночку, необходима компания, говорят инструкторы. В плавание лучше выходить по 2 человека, чтобы можно было подстраховать друг друга. Второй значимый пункт при подготовке к катанию на саббордах – это погода. Волны, дождь и иные неблагоприятные условия для катания могут обернуться неприятными последствиями. Лучшее время для плавания на сапах – раннее утро или вечер, штиль и без палящего солнца. Ну и, разумеется, не стоит уплывать от берега дальше, чем на 200 метров. Правильный опыт катания на сабборде – это катание стоя. Когда мы находимся стоя, у нас задействовано максимальное количество мышц, и мы получаем больше удовольствия от этого. Когда мы катаемся, мы располагаемся посередине сабборда, ноги на одной линии. То есть вот так. Весло. Весло должно быть чуть выше роста, оно регулируется. Когда мы гребем, весло полностью погружено в воду. Сотрудники телерадиокомпании Челны ТВ встали на САП впервые. За полчаса мы прошли путь от панического страха, пожалуй, до профессиональных серферов. Было очень страшно первое время, но сейчас я приноровился и вроде получается. Ноги дрожат, мне страшно, но это очень интересно.
А для тех, кто все же боится опробовать свои силы на доске, можно обойтись прогулкой на катере, тем более, что цена не сильно выше, чем арендовать сабборд. Бонусом можно попросить остановить катер и устроить прыжки в воду прямо с него, чем воспользовалась и наша съемочная группа. Руслан Бакиров, новости Набережные Челны. Блюда татарской, русской, паназиатской, итальянской кухонь. Все это могли опробовать челнинцы и гости города. В Автограде второй раз прошел гастрофест. На этот раз площадкой для проведения мероприятия был выбран пляж на набережной Табеева. Кроме того, организаторы составили и развлекательную программу, различные мастер-классы, конкурсы и многое другое. Я и оператор Кирилл Хабзей также посетили гастрономический фестиваль в первый день работы. Тогда еще было очень жарко. В Челнах очень жарко и не только из-за погоды, а еще и из-за того, что в Автограде проводится гастрономический фестиваль. Напомню, впервые он прошел в прошлом году, и тогда он собрал более 6000 челнинцев и гостей города. В этом году посетителей было не меньше, готовили блюда на открытом воздухе перед челнинцами и гостями города. А выбрать было из чего. Здесь представили блюда татарской, русской, итальянской, паназиатской кухонь. У нас представлено 7 точек. Первая точка – бар, где мы готовим коктейли, напитки, безалкогольные коктейли, вкуснейшие лимонады. Точка, где мы готовим вкуснейший техасский брискет, мощные сочные бургеры. Также сегодня у нас есть восточная кухня, где мы готовим плов, шашлыки. Точка с итальянской кухней, настоящие итальянские панини, римская пицца. Бургеры готовились на техасском смокере. Мясо томилось 12 часов. Еще одна точка гастрофеста – паназиатская кухня. На кондитерской витрине были представлены мороженое, десерты. Гости праздника могли отведать блюда русской и татарской кухни в виде блинов, оладий, костыбый. Мы делаем классические костыбы татарские с картофельным пюре и лепешкой. Секрет у нас всегда один – душа и любовь. Вкладываешь душу, получается на выходе отличное блюдо, вкусное. Все гениально просто. Кроме того, с челнинцами и гостями города профессиональные повара делились секретами приготовления различных блюд. Они устраивали мастер-классы. Прошел мастер-класс по варенью сыра, где жители также смогли попробовать ту самую бурату, которую приготовили прямо при них. Здесь же работает маркет с различными дизайнерами, которые приехали со всей страны, со всей России. Поэтому ждем всех жителей, надеемся, что им понравится этот праздник, и они останутся довольны. А вот мнения гостей города разделились. Одни остались довольны, а у некоторых все же нашлись и замечания. Выиграла моцареллу, а также заказали сейчас рис с морепродуктами. Фестиваль в целом очень интересный, но очереди немножко омрачает само впечатление. Ожидание вместо 15 минут 30, еда холодная, ты получаешь ее за 2000 рублей, и даже мне не отдали полностью заказ. Мероприятие вообще потрясающее. Мы попробовали просто, наверное, все, что здесь представлено. Все кухни, которые здесь есть, все очень вкусно. Еще самая классная изюминка в том, что здесь есть ярмарки. То есть там можно приобрести что-то из одежды, из украшений, из гончарных изделий. Это очень здорово. И классно, что такие мероприятия проводятся у нас в городе. Вообще-то можно сказать, что мы только пришли, но мне уже нравится костыбы. Очень вкусно. С супругой, с дочкой пришли. Недалеко живем, вот услышали музыку и приперлись. Вот, вкусные костыбы. Гастрофест длился 2 дня. Гости мероприятия рассчитывают, что в следующем году его также проведут в Челнах. Эльмира Гайнудинова, Кирилл Хабзей. Новости Набережные Челны. В Набережных Челнах прошел фестиваль Татпрофест. Ежегодно компания Татпроф отмечает 2 праздника – День металлурга и День строителя. Ранее мероприятие проходило только среди сотрудников, но в этом году решили внести изменения и пригласить на торжество молодых профессионалов и студентов. Что из этого получилось, узнаете в нашем материале. Компания Татпроф – крупнейший в России производитель алюминиевых профилей методом экструзии. Фирма расширяет штат сотрудников по рабочим специальностям. Достойная зарплата и карьерный рост обеспечены. Так, оператор гидропрессов зарабатывает 161 тысячу рублей. Это только один пример. И это не предел, потому что дальше он может пойти на должность руководящего уже мастера, это 200 тысяч, а также реализовать все свои креативные идеи и получить процент от реализации этих идей. То есть зарплата фактически не ограничена. Татпрофест прошел на пляже. Фестиваль был в формате экскурсии по цехам и отделам с элементами конкурсов. Участники соревновались и получали ценные призы. И, конечно же, заряд положительных эмоций. Многие студенты задумались о работе в компании Татпроф. Татпроф – это, мне кажется, хороший выбор для
студентов, которые сейчас заканчивают университет. Энергичные, хорошие сотрудники, которые рассказывают про компанию, и с такими людьми хочется работать. Девиз прост. Татпроф, зарабатывай больше. Фирма готова принять на работу молодых и амбициозных людей. Вкусное, натуральное и полезное. Только такую продукцию реализуют на летней ярмарке. Каждый приезд фермеров, продавцов, производителей в Набережных Челнах ждут с нетерпением. Еще бы, ведь на ярмарке представлены тысячи оригинальных товаров со всей России. Павильон будет работать с 23 по 28 июля у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Челнинцы и гости города оценили неповторимый вкус фермерских белорусских колбас и мясных деликатесов. Большим спросом пользуются рыба и морепродукты с Камчатки. Ароматный крепкий чай с Краснодарского края также полюбился покупателям. А к нему стоит приобрести халву. Она такая же вкусная, как в детстве. Чтобы прогулки были долгими и приятными, нужна качественная и комфортная одежда. На летней ярмарке представлен широкий ассортимент ветровок, платьев, рубашек, туник. Приходите за отличным настроением и яркими покупками на летнюю ярмарку. Челнинцы и гости города снова могут приобрести рыбу и морские деликатесы, а привезли их прямиком с Камчатки. А как известно, они считаются наиболее полезными и самыми вкусными. Торопитесь, приобрести их можно только в течение 6 дней, с 23 по 28 июля включительно, возле гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Камчатская рыба обитает только в экологически чистых водоемах, поэтому ее мясо сочное, нежное, а главное полезное. Каждый кусочек морских деликатесов подарит истинное наслаждение. Особенно челнинцам и гостям города полюбилась сочная, жирная, невероятно вкусная чавыча. Не зря ее называют королевой лососевых. На ярмарке представлены десятки благородных сортов рыбы. Форель, палтус, нерка, белорыбица – все самое свежее. Ведь она не подвергается никакой обработке. Рыба представлена в 3 вариантах – слабосоленая, горячего и холодного копчения. Стоит отметить, что коптится она только на натуральных опилках. Украшением любого стола станет красная икра. Ее достаточно употреблять и в небольшом количестве, сделав бутерброды, зато будет максимальная польза. Лето – самое лучшее время, чтобы укрепить свой иммунитет перед началом сезонных заболеваний. А помогут в этом рыба и морепродукты из Камчатки. Это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Далее вас ожидает прогноз погоды. Сразу после него новости на татарском языке. В студии работала Эльмира Гайнудинова. До новых встреч на нашем телеканале.